Ну, вообще-то Бог, знаете, вот Бог сам что говорит? «Стою у вашей двери и стучу. И кто услышит голос мой, откроет мне, войду и пировать будем». Вечерять, да? Праздник. То есть эти слова говорят о том, что Бог все время рядом и стучится в дверь моего сердца. И вот таких стуков было очень много в моей жизни. И вещи сны, и летающие тарелки, и спасение буквально от смерти, и причем не один раз, после Афганистана еще это было. То есть реальная угроза моей жизни была еще 3 раза. Вот когда просто действительно чудесным образом, как говорится, неминуемая гибель останавливалась. И я оставался целый и даже невредим, ну или слегка пострадавшим. Вот. И так ведь каждому человеку Бог стучится. Он, как любящий Отец, никогда не забывает. Он нас создал, Бог есть любовь. А любовь – это радость, это счастье. Каждый из нас знает по своей первой влюбленности, детской, наивной, чистой такой. Когда она как на крыльях любви, да? Когда не недостатков, розовые очки, одним словом. Мы же знаем это состояние, знаем. А то, что состояние Бог вот этой любви дает, это гораздо больше. Это невозможно словом описать. Потому что наш язык просто не приспособлен описывать небесное. Вот. И вот, я вот как-то упертый дурак, Фома неверующий. Даже когда вот такие как клиническая смерть, куда тебе уже объяснил хирург, что это реальность. А у меня и потом была встреча с небесным, как говорится, и с демоническим тоже, абсолютно реальные. Вот. А я все равно не откликался. Я говорю, ладно, хорошо. Правда, это тоже спасительно, что я не уверовал тогда, что это Бог мне, я образно говорю, Бог явился мне, ура! Так быстро в прелесть можно улететь. Дьявола за Бога принять. Если начнем верить всяким видениям, снам и так далее, наяву ли во сне ли. Но и отвергать тоже ведь нельзя. И вот, кстати, я и поступал действительно удивительно правильным образом, потому что святые отцы учат, если ты сам не знаешь, если тебе Бог явно не открыл, да, и ты не знаешь, от кого и что это, то не хули, но и не принимай. А вдруг это от Бога? Не хули. А вдруг от дьявола? Не принимай. Бог, если надо, откроет. Но у меня было и это было дважды, когда просто явно было от Бога. Это я сейчас, конечно, могу судить, потому что, как говорится, сейчас имею определенный опыт и знания, чтобы утверждать то или иное, что было в моей жизни. Но я и тогда на это не откликнулся. И это не отвергал. А если говорить о других призывах Божьих, владыка Петерим, Нечаев, это второе лицо, по сути, было в церкви нашей православной. Великолепнейший человек. Мы с ним даже дружили какое-то время. Не какое-то, вообще, в принципе, дружили, просто встречались не очень редко. Я его в делегации включал, когда ездил за рубеж. В Ватикан вместе ездили. Он, как говорится, был нашим первым, может быть, таким неофициальным представителем, но он общался с Папой Римским. Тогда у нас не было взаимоотношений с католической церковью. И он мне много рассказывал о католическом вероучении, да, о нашем. Ничего не навязывал, просто в порядке. Причем водил меня по ресторанчикам, и по католическим церквам, то есть все показывал. Он мне столько дал тогда. И как я этим тогда распорядился. Вы знаете, когда он отошел к Богу, я как-то заехал в церковную лавку, я уже шел к Богу в этот период, и вижу книгу Иванча, у меня в глазах слезы, просто, знаете, какой же я был дурак, как же Бог и таких людей мне посылал, да, чтобы, обратил я свой взор, а я дурак дураком упертый, мне некогда, я тут благое дело делаю, глупость.
Ну, слава Богу, что я пришел к тому, что я понял, что это глупость. Бог привел, слава Богу.